Це програма наголос. Так звана реформа системи житлово комунального господарства фактично веде до її знищення, а подальше підвищення тарифів найкоротший шлях до остаточного зубажіння громадян і як наслідок цього початок соціальних бунтів. На цьому наполягає народний депутат України шостого скликання від КПУ, голова одеського обкому компартії України Євген Царьков. Сьогодні він гість нашої програми. Вітаю вас. Добре. Але пропоную зробити таким чином про ЖКГ трохи пізніше, а зараз про події останніх місяців. І ось про що на початку лютого ви звернулися до Кабміну з вимогою пояснити механізм розрахунку заробітної платні для так званих міністрів-волонтерів. Давайте нагадаємо, що стало приводом для цього і що з цього вийшло. Ну повод зі один. Ви самі прекрасно розумієте, що нонсенс вообще для страни, котра штається цивілізованою демократичкою. Специалистов привлекать из-за рубежа. То есть привлекать специалистов не граждан Украины. На державные посады, мать, Конечно. То есть, а ээ... посады, конечно, выводе, то есть честно говоря, то есть, ну, если бы это сделала, например, какая-то какая власть, это понятно. На Майдане они говорили, что для них, прежде всего, нация важна, да, и, конечно же, свой потенциал. И, соответственно, я уверен, что в нашей стране, и во Львове, и в Донецке, и в Одессе, и в любом другом регионе можно всегда было найти специалистов. У нас людей очень много с высшим образованием, и, соответственно, привлекать этих людей из-за рубежа это само по себе уже было нарушение Конституции. Менять там законы в парламенте, то есть это несерьезно, или принимать ими гражданство, это тоже несерьезно. Соответственно, отсюда и возник тоже вопрос. Вы знаете, что, например, министр финансов, то есть не скрывает, что он миллионер, и, соответственно, когда говорили о том, что устанавливать нужно какой-то тот или иной уровень зарплаты, то здесь нарушен сам принцип законности сверху донизу. Начиная от того, что сюда приезжают граждане другой страны и управляют нашей экономикой, причем они не будут нести полную ответственность потом за эти действия, это как все равно потенциально они могут уехать в любой момент с нашей страны. То же самое это касается и их зарплат и доходов. Потому что я, вот честно говорю, невозможно, и не поверю, что министр будет работать то есть на 5, на 6, на 7 тысяч гривен заработной платы, это раз. А с другой стороны... я сейчас появилась статья у Нью-Йорк Таймс, насколько я помню, что цих, что зарплаты, и мова шла про так званый спецфонд. Да. Конечно, да. Это и плановалось, для чего заработать. І... Да, это то, что называли раньше телезакормородено, да, то есть это неконтролируемая совершенно статья бюджета, которой кабинет министров в ручном режиме распоряжается. И соответственно, это тоже ну, действительно в будущем однозначно будет прецедентом для разбирательств со счетной палаты и Генеральной прокуратуры Украины. То есть, тут никаких вопросов. То тому вийшла, що саме з цього спецфонду буде видаватися заробітна платня. Я уверен, что вона так міністру. і есть, но даже знаете, так на обычном языке говорить. але у министра. премьер-министра может быть заработная плата 6 тысяч, чем хвастался и ценюк, да? Но так, при этом мы так, также так, открывали цена. газету, и он покупал колеса на Мерседес 221, да, если не ошибаюсь, там по 50-60 тысяч гривен. То есть по большому счету, то есть сам доход как таковой, то есть он может и не понадобиться, то есть они обеспечены жильем. Вот, например, мне просто как гражданину интересно, вот я за прошлый год заполняю сейчас декларацию, как госслужащий так. первого ранга, отчитываясь, да? То есть я должен доказать, в какой квартире я живу, сколько я потратил, но я также хочу знать, то есть сколько это власть. Вот где живет у нас министр финансов, да? То есть как он, например, Например, она же приезжая. приезжая да. она должна квартиру получить? Должна. Коммунальные услуги должна платить? Должна. Машину должна эксплуатировать? Потому что, например, насколько я знаю, в кабинете министров все Шкоды, они попродавали. Мне интересно, на чем они ездят. Поэтому весь этот вопрос в неискренности и вне Даже э, с учетом того, что идейно я не поддерживаю идеологически то э, события, которое произошли год назад, э, поддерживаю только в одном. То есть, а может наведут порядок. Вот порядок они не угу. наводят, и они делают э, еще более непрозрачным отношения между чиновниками и народом. Что вышло с того звернения? хотя бы какая-то ответа была? Никакой. Ну, вы, наверное, знаете, что ну, то, то, там, по большому счету да, и... как раз э, злочинная влада, прошлая, да, как они называют, она mm. и приняла закон о доступе к публичной информации. Сегодня не только народный депутат, а любой гражданин и вы, и я, не только представители да. СМИ или бывшая власти. Мы имеем право дать запрос и получить на него ответ. Это даже не рассматривается, причем это факты массовые. То есть 14 дней есть у любого чиновника. Ни кабинет министров, ни чиновники не ответили на Запрос, но ну, я понимаю, что наивно ожидать какого-то ответа. Ну, тепер, що тієї почали, ви кажете, что так звана реформа системы ЖКГ? Знаете, один пример тоже по-моему в этой студии в, в, в прошлом, когда работали, я озвучивал цифры, которые меня лично шокировали, когда я начал разбираться со структурой ЖКХ, с платежами, плюс я тогда был заместителем. главы комитета по налоговой и таможенной политике и просто хотел понять, ну почему вот уже не первая власть спорит и в чем дело. Начали разбираться с тарифами. И даже в капиталистическое время себестоимость производства электроэнергии на Южноукраинской АЭС составляла 5,2 копейки. Так. Когда я уже платил по 30 копеек, будучи потребителем. И mm -hmm. как все граждане, у КОТО 40 сейчас платят больше, повышаться будет. И начали разбираться. Произошел парадокс, и действительно, опять-таки, говорит, узбитое слово комнистов олигархи. Да, они вина всему. Почему? Потому что та же Южно-украинская С производила по 5, если я не ошибаюсь, сейчас, по-моему, себестоимость в районе 8 копеек, 7-8 yeah. копеек. Но мы-то с вами платим в разы больше. Предприятия, которые там, используют электроэнергию для производства стали или для того, чтобы печь хлеб, оно-то платит по другим тарифам, начали разбираться, куда оно уходит. Линии электропередач. На 87% это официальные данные, это то, что досталось нам от Советской Украины. То есть так. это то, что ставило тогда монополия государств. Это и опоры, это и система электропередачи. Трансформаторные станции – то же самое. То есть получается, то есть те люди, которые присели на облгазу, облэнерго, распределительные сети, создали ОАО, они и имели этот, и имеют до сих пор этот дисконт между тем, что мы с вами платим, и тем, что должно называться себестоимостью. И эти деньги дальше позволяют, вы знаете, многим этим олигархам экспортировать электроэнергию или другие энергоресурсы. Ну, в том, что это же... Как это... раз реформа и э, пропонувала на лад. Ну, вы чего то, не бачите? Не видим, и этого нет ни не в одной законодательной инициативе. То есть я вам Сейчас рассказал про, про электроэнергию, а, а где так. остается, где вершки, где корешки. Угу. То же самое касается газа. Еще в шестом СОЗОВе, в седьмом СОЗОВе наш лидер Симоненко несколько раз мы официальные документы давали, это не политика, это экономика. Дайте нам, сколько Украина потребляет газа. Такой э, статистики нет и до сих пор. Но последние данные, которые мы пособирали по крупицам с Минстата, Украина для ЖКХ то есть для отапливания помещений, ну для, для нас с вами, да. не в производстве, да. использовала в советской Украине 21 миллиард кубометров газа. Понятно, она да. уже э, уменьшилась в потреблении, потому что да. есть новые технологии, то есть есть микроволновые печи, больше электроэнергии. Да. И данные, на которых сошлись все эксперты, это около 17 миллиардов. 16-17 миллиардов для ЖКХ. Да. Сделаю вторую справочку. Сколько Украина добывает газа? Так. В этом году у нас достигнут пик 20,5 миллиардов. То есть, если без науки, без политики говорить, то есть мы добываем то -то достаточно газа. Миллиарда, достаточно ЦСВ. газа, еще дисконт есть. Так, то есть так. достаточно газа, чтобы его направить нам в ЖКХ. Так. Себестоимость газа, знаете, в этом году у нас какая? Mm -hmm. В среднем это 234 yes. гривны. Так. Есть и 700. Есть и 234. Самый дорогой, газ у нас, конечно, самый так. дорогой был Черноморнефтегаз, uh -huh. это Крым, то есть, если я не ошибаюсь, около 700 гривен было за тысячу кубометров. Самая низкая себестоимость в Полтаве, то есть средняя вот в этом году, даже при этом курсе доллара она не пересматривалась, около 370-400 гривен. Гривен за 1000 кубометров. Поэтому, mm. мне кажется, тут не надо много, если 75 его будет. И о чем мы говорили? Если государство должно быть гарантом, да, то есть гарантом конституции, стабильности. Пожалуйста, давайте примем закон, что газ украинской добычи идет в ЖКХ, то есть, народу, да, для потребления нашего. Скільки, Я готов с кем платить. Э, Почему? Так, э, Потому что та же тех, например, добычи... закон оно так и мае Нет. тобто, э, газ, нормы як, нету. Ну как? Его не мают права продавать за кордон. Але, э, Такой нормы вин... нет. За кордон не имеет права. Сейчас вернусь ко второй части, так, так, так. но они его направляют на производство. То есть они направляют на производство. производство, вы знаете, сейчас все в частных руках. Так. Например, и в деевские коксахи, и алчевский металлургический, и мариупольский комбинат. То есть они принадлежат тому или иному олигарху. Что они делают? Еще раз говорю: они нам покупают дорогой, так называемый российский газ. И пытается переложить вот эти внешнеполитические контракты, или покупая его сейчас в Чехии реверсом, uh -huh. на нас с вами, на потребителей, мы же предлагаем обычный рецепт. Отдайте нам газ нашей добычи по Конституции. Ну, то есть надо принадлежать народу. И есть еще одна проблема: что действительно все сферы газодобычи сегодня убыточные, потому что государство у них забирает весь газ. Uh -huh. Но прибыли как таковой нету. И она не модернизируется. Поэтому с учетом того, что средняя стоимость была газа по 400 гривен за 1000 кубометров, можно даже заложить рентабельность два раза, чтобы предприятие государственное зарабатывало. Так. Оно должно зарабатывать. Так. И было бы всем хорошо. Мы бы имели 800 гривен стоимость 1000 кубометров газа, в собственной добычи. И, соответственно, тарифы можно было снизить до трех раз. До трех раз. А сегодня происходит опять банальная схема. Газ украинской добычи идет сегодня промышленникам частной собственности. А мы вынуждены с вами слушать ЕРСК слушать там Нафтогаз о том, что вот видите ли, Россия злая, она нам повысила стоимость газа, а доллар растет и, соответственно, перекладывает это на нас. Ну, это совершенно неправильно, мне кажется, любому понятно, что ни одна страна на своих людях не экспериментирует. То есть, то фактично, все старые схемы, они остаются, или они Конечно. Конечно. Например, час? есть олигархи белосиние, да, там, бывшие белосиние, есть оранжевые, любые. Пусть они берут чемодан, да, и едут так. куда? В Чехию, в Австрию, в Москву, Путину, куда угодно, и договариваются о своем бизнесе, mm -hmm. правильно? Как это делает весь мир, они договариваются с производителем и получают эти энергоресурсы. Mm -hmm. А получается, еще раз говорю, то есть, конечно же, если сегодня производит а стоимость металла экспортного, в целом она составляла и составляет единую сумму от 470 до 500 долларов. То есть получают дешевый газ по 400 гривен, они все равно продают металл по 500 долларов, возвращают сюда эти доллары, и так становится в Форбсе, продвигается Итак, все и так выше и выше, несмотря на то, что мы страдаем. Снова, а, что касается а, тарифов, так, Сергей Соболев, а, це, а, на своей странице в Фейсбуке, а, колышний ваш коллега, сегодня опубликовал а, Таке невеличке е, інформацію, Тарас Чорновіл. Так от він каже, що Сергій Соболів заявляє: МВФ ніколи не вимагав підняття пенсійного віку і тарифів на газ. Далі він пише, пише найсмісні, найсмісніше те, що вимагав, а те, що дуже жорстко вимагав, саме від Юлії Тимошенко. Тобто. А... Нам знову пропонують е, отаку версію, що все, що зараз відбувається, це вимоги МВФ для того, щоб отримати черговий транш, який буде е, направлений. А куди він буде направлений? І чи дійсно оцей бюджет він є бюджетом для МВФ, бюджетом для влади, для уряду? Чи в ньому є, хоч якась доля бюджету для українського народу? Звісно, в цьому вопросну перш не відповідає дійсності його заявлення? чому тому що меморандум, який підписував Тимошенко... Ющенко, из был кто тогда был главой НСБанка, то есть третье лицо, а также меморандум, который сейчас подписала тройка руководства страны, там четко приведена другая фраза. Они не пишут, что нужно повышать, они пишут привести к рыночной целесообразности этих цен. А, тобто, можливо, мова про... так, вот голослив. я вам э, конь, не, так. не игра слов. Я вам привожу опять-таки банальный так. пример. Да, МВФ требует, чтобы не было дотации. Почему? Потому что когда газ, например, у нас 3000 гривен, да, то так. есть за 1000 кубометров человек не может им это оплатить, они придумали субсидии. А мы уверены, что эти субсидии это кормушка. То есть они хотят поднять цену сейчас до 6000 гривен. К примеру, за 1000 так. кубометров я так сегодня просчитал, средняя цена такая будет от да. 4 до 6. Понятно, какая-то семья не будет получать... Субсидия какая-то будет. Они дважды наваривают на нашей стране. Они нам впаливают этот газ. И второе, то есть они выдают субсидии, а субсидии, вы тоже понимаете, это непрозрачная схема. И, соответственно, здесь опять-таки вводят индекс инфляции. Чем не устраивает та политика, которая не будет отличаться от требований МВФ? Привести к рыночной составляющей ту схему, о которой мы говорили. Газ украинского, mm -hmm. выдобытку, да, идет в ЖКХ. И тогда то есть все смогут его оплачивать, он будет ниже 1000 гривен за 1000 кубометров, упадет коммунальные тарифы, упадет себестоимость продукции, потому что используется энергоресурс, и на этом не будет проблем. А весь вопрос только в том идет, что то, что было при Кучме, то, что было выгодно тогда при Ющенко, потом при Януковиче, оно выгодно и этой власти. Она не поменялось, И не забывайте, что Порошенко это бывший соучредитель партии региона. Все, Схемы все. остались. Поэтому они просто дурачат сегодня народ и предлагают mm -hmm. нам, опять-таки, газ, я повторяю, который мы покупаем за доллар, mm -hmm. не мы, а Украина, продавать по большому курсу Украине перекладывать эти проблемы на нас с вами, на каждого. На, и на учителя, и на богатого, и не на богатого, на потребителей коммунальных услуг. Мы уверены, что это незаконно и, соответственно, однозначно и противоречит Конституции. Одно уточнение. Вы сказали, что а, субсидии имеют коррупционную складову. Будь ласка, несколько слов про то, а, как это может выглядеть. Ну, например, хорошо, давайте без опять-таки законодательного жаргона можно долго говорить. Да. Вот я сегодня предлагаю сегодня по 250 гривен давать многодетным семьям на дотацию ребенка. Да? Ну, мы же все с вами в магазин ходим, я родитель, вы, наверное, родитель, телезритель, да. многие родители. Что это компенсирует? Ничего не компенсирует. Ничего, да. Тот процент или то количество людей, которых назвал официально Гройсман, которым будет эти дотации, примерно выдаваться, оно действительно не соответствует действительности. Потому что вы и я прекрасно понимаем, что у нас свыше 70% сегодня людей это люди, которые, если сложить их официальные доходы, в том числе и угу. чиновников, в том да. числе и народных депутатов, Безумно, которые сегодня так. получают 5000 гривен, они физически не смогут оплачивать те коммунальные тарифы и то отопление, которое есть. А в количестве субсидий или в объеме субсидий к обменам заявлено что это будет около полутора-двух миллионов человек. Так. А мы уверены, что это десятки миллионов человек, будут, которым нужны будут эти субсидии. Что потребно, еще потребно будет заработать, чтобы доказать свою помощь? Субсидии, субсидии водил и Кравчук, и поддерживал так. их потом Янукович, как доказывают, не более 20% кто нуждается в этих субсидиях, их получали. Так, так и будет. А ті гроші чи да, те грошей еще чи завышаться. Они взагалі? завышаться. Ви поймите що в чому проблема? А например, вони буде я переходити... категорический противник Нет, либерала Азарова. Да? Ну, действительно, він мені не нравится, вот как человек, так. который он, ну, не так, нравится. ну він був як професіонал. достаточно праводичный. Ему можно было дать депутатский запрос и сказать: вот вы получили деньги с того же МВФ. От арбузовым Напишите, куда вы направили. И депутат получал разбивку по статейную, да. куда эти деньги идут. В данном случае вы совершенно правы. То, что Максим я слышал от Гонтарева, от и от президента, это о том, что деньги придут. Мы их разделим по наполовину, половину мы пойдут в Нацбанк, половину пойдут в Минфин. А дальше? Uh -huh, uh -huh. Вот и весь ваш вопрос, правильно? Это ваш вопрос. А народу что пойдет? Ничто, то есть они половину кинут сегодня в Нацбанк. Нацбанк, например, я сегодня э, приехал на заправку, мне не хватило денег заправиться. Я снимал с карточки. Шел новые купюры. То есть, они э, что делают? Гонтарева получит так. этот транш, она напечатает денег, так. кинет их сюда в индекс инфляции. То есть, это деньги не пойдут в реальный сектор экономики. То же самое с Минфином. Мы хотим просто получить банальный ответ. Да, сейчас не социализм, капитализм. Но покажите, вот вы получили деньги от МВФ, да? Вы, к примеру, под Киевом построите там большой завод. Который будет производить, ну я не знаю, что там, телевизоры, тракторы, ну, вы, катера. Вы, вы То есть нет целевых так, статей. Это це, це не выробнительство, вироб, они uh -huh. дают эти деньги для, для поддержки для, там, кредитов. Так. О чем мы говорим? То есть 50% у нас идет в Нацбанк. Я еще раз говорю, для печатания mm -hmm. денег. Они по-другому не уйдут. А остальные идут, вы знаете, 70% этого кредита от первого тела, это идет на погашение прошлых кредитных обязательств. То это тоже не скрывает Минфин. То есть, это... И поэтому, mm -hmm. пока мы не соскучим с этой иглы, то есть это банальная схема, да, на которой сидит Украина не первый год, что МВФ нам дает очередную сумму раньше для того, чтобы мы покрыли их долги. Но при этом тело кредита тоже растет, и, соответственно, долговые обязательства, опять-таки по э, разным оценкам, то есть и экспертов и политиков, достигали в 2014 году уже 70% ВВП. Это очень страшная цифра, потому что на 75-80 любая страна объявляет дефолт. Это разумело. У нас сейчас набегает конец. А, последнее пытания... А... Сто днів, другі сто днів відсвяткував прем'єр-міністр Яценюк, який одразу після другого майдану прийшов до влади. Мінусів безумовно багато, але на вашу думку, є хоча б один плюс в його роботі, якщо підбивати підсумки. Не вижу. Дело в том, что весь вопрос в том, что и политики, и журналисты все прекрасно заметили, что у Яценюка сейчас единственное положение, вот за 20 лет интересное, что он может действительно шантажировать или бравировать парламент. Я уйду, а кто станет? Угу. И никто не хочет быть камикадзе. никто не хочет кулю в лоб, как он говорил. То есть, действительно, это мне говорят, в том числе и депутат уже этого созова, который есть сейчас, что на его место никто не идет, потому что они понимают бесперспективность сегодня. Вот в данном случае, с такой экономикой, с такой ситуацией в стране и с непрозрачными отношениями, в том числе с МВФ, не создавая новые производственные отношения, не ведя глубокую реформу, не борясь с коррупцией, вы сами понимаете, что банально все тоже осталось, или, как говорят, ну, мы шутим, да, то есть номера с Донецка, ты вот, бы заехал в Одессу, то есть куча донецких номеров пропала из Киева, но куча, извиняюсь, других регионов, вовсе не киевских, появилась. То есть сменились только люди, поменяли должности с одного на другого, но на самом деле, в принципе, никто не хочет системно работать над тем, чтобы наша экономика стала крепкой и независима. Поэтому я ценю Кто-то говорит, завидую, не завидую с его идеологов, но действительно я уверен, что весь кабинет министров сегодня достоин, в кавычках того, чтобы пойти в отставку и искать новых специалистов, потому что с учетом того, что... Вы меня наступоредним да. к обмину. Это краще, чем... Ну, знаете, достаточно, мне кажется, вот просто опять, не как политик, Так, проедьте мимо заправочной станции, да, посмотрите, цены машины. Я маю на увазе особистости. А в чем? Человек, народу не нужна да, личность, то есть в лице вице-премьера или министра. Это личные отношения. Может даже депутат может быть более персонализирован. Это чиновник по конституции, нанятый народом для того, чтобы исполнять те или иные функции по выполнению благосостояния по выполнению Конституции, по выполнению законов Украины. Ни одного этого пункта, который бы выполнил Яценюк со своим кабинетом министров, я не вижу. Плюс еще раз говорю, то есть было заявлено, что это не стандартный кабинет министров, а сюда пришли специалисты, которые даже поменяли гражданство для ряда страны и готовы провести какие-то революционные перевороты в стране с точки зрения экономики. Но еще раз говорю, и э, Курс національної валюти і бешені ціни на заправочних станціях і пусті полки, в тому числі в столиці. Я це сьогодні бачу, як і в Одесі, як і в Дніпропетровській, Вони самі дають оцінку і цьому составу Кабінету міністрів і лічної ценіку. Дякую, що прийшли до нас. На цьому ставимо три крапки. Глядачам нагадаю, що це була програма Наголос. Сьогодні в студії ми спілкувалися з народним депутатом України шостого скликання від КПУ, головою одеського обкома Компартії України Євгенієм. Царьковым. А наш час вычерпан, на все доброе и хай вам счастить.